Глава 19. Значение Солнца. Солнце– причина дня и ночи, центр всей жизни, силы, энергии и источник праны для всех существ. С древних времен приобрело большое значение почти во всем мире. В эпоху неолита ему поклонялись в виде многочисленных круглых символов. Европейцы называли Солнце Аполлоном, которого греки почитали как бога Солнца. В Иране Митра, бог света, является богом Солнца. Китайцы считали Солнце главным разгоняющим злых духов, потому что бесчисленные злые духи обитают в темноте. В Японии Тхьяни Будда, Великое Солнце, является высшей реальностью Будды. Египтяне считали Солнце правящим божеством, поскольку оно вызывает восходящие и нисходящие потоки эфира и ежегодные дождевые воды. Халдеи также поклонялись Солнцу. Индусы молятся Солнцу трижды в день. Каждое воскресенье Сурья Намаскара– это то, что многие люди совершают сегодня, чтобы вернуть себе утраченную жизненную силу. Всякий раз, когда Солнце входит в определенные значимые знаки зодиака, индусы совершают религиозные обряды. Они празднуют Санкранти, когда Солнце заканчивает свой южный путь и начинает свое восхождение в северном полушарии. Тамильский Новый год также празднуется, когда Солнце пересекает неподвижную Нираяну весеннего равноденствия и входит в созвездие Овна. Христиане празднуют Рождество в тот самый день, когда Солнце меняет свой курс в небе и начинает набирать силу. Воскресенья были выходными, вероятно, для поклонения этому богу неба. В Ригведе прекрасно описано величие Солнца. Индуистскую триаду можно сравнить с Солнцем в его тройственном аспекте. Оно производит формы своим теплом, сохраняет их своим светом и уничтожает концентрированной силой своей огненной материи. Считается также, что Солнце олицетворяет Творца Брахму, чьи 4 лица обращены ко всем 4 направлениям, а именно к востоку, западу, северу и югу, является причиной 4 времен года и 4 стихий, а именно земли, воздуха, огня и воды. Солнце образно называют зятем Вишвакармы, великого архитектора Вселенной. Согласно индийской мифологии, Вишвакарма побрил голову Солнцу, оставив на голове только 7 пучков волос, что указывает на ограничение блеска космического Солнца до планетарного уровня, когда у него всего 7 лучей. Это также соответствует индуистской мифологии о Солнце как о вечно движущейся колеснице, запряженной 7 лошадьми, которые символизируют 7 лучей света, а именно Випгир. Даже в музыке есть свои семеричные гаммы. Материя из космоса, Акаша, на Землю имеет 7 плотностей. Солнечная система вращается среди 7 лог. Тело человека состоит из 7 тканей. Семеричный принцип, пронизывающий Вселенную и ее обитателей, обусловлен активностью Солнца. Солнце– отец звезд. Его диаметр примерно в 110 раз больше земного и составляет почти 2719 тысяч миль в окружности. Солнце и Луна– это 2 светила, которые в астрологии считаются правящими. Солнце считается царем планетарного царства. Его также считают душой Кала-Пуруши. Для всех живых существ Солнце олицетворяет позитивный изначальный источник, а также созидательный характер. Солнце символизирует дух. Солнце управляется львом, связанным с сердцем Кала-Пуруши. Каждый человек получает от Солнца силу сопротивления и жизнестойкости. Оно управляет дыханием жизни и дает силу и своей воле, которая делает человека решительным. Солнце олицетворяет личность, ее моральные качества и высшие ментальные проявления. Кроме того, оно символизирует мужество, доблесть, королевскую власть, отца, правый глаз, золото, восток, славу в труде, победу на войне, успех в любой работе, связано с богом Шивой и активное участие в храмах. Солнце управляет звездами Критика, Утрафалгуни и Утарашатка. Это сухая, мужественная, позитивная и горячая планета. Солнце считается человеком в возрасте 50 лет, кшатрием по касте, олицетворяющим саттвагуну и желчным по темпераменту. Солнце является повелителем костей в человеческом теле, имеет ограниченное количество волос и обладает темно-рыжей фигурой. Его глаза красновато-карие, и он одет в красную одежду. У него квадратное телосложение, он отважен, гневлив, и у него широкие плечи. Обитель Солнца– это открытое место, где есть свет. Оно создает деревья, которые внутренне сильны и в то же время высоки. У Солнца острый вкус, его зерно пшеница, его драгоценный камень рубин, его число 1 и 4. Солнце бросает пристальный взгляд только на 7-й дом. Солнце остается в зодиакальном доме на 1 месяц, и таким образом требуется ровно год, чтобы пройти весь путь по эклиптике. Солнце никогда не бывает ретроградным и движется только по прямой. В Вимшотари Махадаши период обращения Солнца составляет всего 6 лет. Его друзьями являются Марс, Луна и Юпитер. Солнце неизменно сильно в своем возвышении, в своем собственном доме, в свой день воскресенья, в середине дня, в июне и июле и в 10-м доме гороскопа. Когда Солнце благоприятствует в любом гороскопе, его влияние приносит большое удовлетворение соответствующему человеку. Оно дает ему имя, славу, счастье, энергию, жизнестойкость, добродетель,
теплоту, царственную индивидуальность, способность повелевать и силу подняться намного выше того статуса, в котором человек родился. Пораженное Солнце, с другой стороны, делает человека гордым, показушным, амбициозным, эгоистичным, хвастливым, самонадеянным, подломыслящим, дерзким. Под влиянием пораженного Солнца человек прикладывает максимум усилий, чтобы получить минимальное вознаграждение. При слабом и пораженном Солнце в теле возникают болезни зрения и сердца. До настоящего времени были указаны общие характеристики Солнца, которые будут варьироваться в зависимости от того, в каком доме оно находится при рождении. Однако влияние какой-либо планеты может быть определено только на основе его общего расположения. Некоторые астрологи считают Солнце хорошим в первом доме, в то время как другие считают его плохим. Мнения профессора Рамана, которые кажутся более правдоподобными, гласят, что Солнце в первом доме дарует праведность, здоровье, хотя и желчью, и возможностью глазных болезней, интеллект, высокие моральные качества, политический успех, статную внешность, гуманистические инстинкты, но ленивость в работе, любовь к смелым поступкам, горячее телосложение, безразличие к репутации, сильную волю, капризный характер, щедрость, пренебрежение к личной репутации или уважению, хорошую работу, отсутствие воинственности и новаторства. Действительно, как заявил профессор Раман, Солнце в первом доме очень сильно, и его влияние, как хорошее, так и плохое, будет иметь далеко идущие последствия. Солнце во втором доме дает долголетие, особенно из-за его аспекта на 8-й дом. Но оно может лишить человека учености, скромности и богатства, а также заставит его заикаться. Третий дом – очень благоприятный дом для этой планеты. Многие виды йоги возникают благодаря расположению этой планеты в третьем доме. Это положение дает человеку огромную силу для принятия рисков, инициативы и проявления силы воли. Человек блистает среди своих сверстников, и его трудности исчезают, как капли росы с восходом солнца. Человек становится смелым, богатым, знаменитым, хотя и враждебно настроенным по отношению к своим близким. Когда Солнце находится в 4-м доме, душевный покой – это мечта. Солнце в сердце Кала Пуруши рожжет огонь в воде, и мирские достижения окажутся далекой перспективой. Постоянное беспокойство, нарушение эмоций и неугасающая страсть к недостижимому сделают человека широко известным, особенно из-за его аспекта на 10-й дом. Но человек будет очень несчастлив внутренне, и в личной жизни у него не будет ни счастья, ни родственников, ни друзей, а его материальное благосостояние будет очень небольшим. Естественно, такой человек будет философом и слабого телосложения. Он может растратить свое отцовское имущество. Даже в 5-м доме Солнце нехорошо. Здесь Солнце делает человека лишенным счастья, богатства и детей, хотя человек становится любителем изящного искусства. В 6-м доме Солнце очень полезно для материального благополучия. Любое противодействие человеку, имеющему Солнце в 6-м доме, будет безжалостно подавлено. Человек будет удачлив и знаменит. У него также будет хорошая еда, экипажи, королевские слуги, хорошие платья. Он будет обладать высокоэффективными исполнительными способностями. Но если Солнце в 7-м доме, человек лишен жены. Людям будет трудно сотрудничать с ним, и он будет подобен королю Лиру, скитающемуся в одиночестве, возможно, со своей собакой, символизирующей его собственную низшую природу, полное унижение. В 8-м доме Солнце дарует долгую жизнь, но его жизнь может быть не богатой событиями, если он не будет стремиться пробудить свои скрытые способности. У него может быть болезненное телосложение, слабое зрение. Солнце, расположенное в 9-м доме, снова прославляет человека. Такое расположение планеты чрезвычайно важное для религиозной и праведной жизни, делает человека богобоязненным, образованным и сведущим в эзотерических и оккультных предметах и солнечных науках. Он будет благосклонен детьми и будет обладать собственностью, приобретенной им самим. Вообще говоря, 10-й дом – это очень хороший дом для Солнца. Он дает сыновей, транспортные средства, богатство, силу, славу и указывает на очень успешную жизнь. Поскольку это важный дом для Солнца, в следующей главе он будет подробно рассмотрен. В 11-м доме Солнца очень хорошо для мирских достижений. Здесь Солнце делает человека богатым, долгоживущим, принципиальным, и он достигает большого успеха и положения. В 11-м доме Солнце неблагоприятно. Оно делает человека грешным, бедным, заброшенным, лишенным богатства и мирских благ, бездетным и с плохим зрением, но делает его хорошим объектом для изучения оккультизма. Влияние Солнца в разных домах, однако, будет изменяться в зависимости от того, к какому зодиаку оно относится. Только путем наложения эффектов разных зодиакальных знаков и разных домов можно получить хорошее представление о влиянии Солнца. Овен – хороший знак для Солнца. Это место его экзальтации. Как указывалось выше, в знаке экзальтации планета должна оказывать очень благотворное влияние. В этом знаке Солнце делает человека активным, с хорошей индивидуальностью и придает ему новаторский импульсивный дух. Этот человек мог бы и подняться на большие высоты. Телец, знак Венеры, враг Солнца, не является гостеприимным местом для планеты. Здесь Солнце, несомненно, делает человека умным, но ленивым, любящим легкость и может быть общительным и склонным к мирскому образу жизни. Близнецы – это знак, в котором Солнце активно в ментальном аспекте, и поэтому оно делает человека образованным, интеллектуальным, вежливым, богатым и сдержанным.
В раке Солнце приносит бедность, болезни и несчастье. Львом управляет Солнце, но здесь оно делает человека упрямым, независимым, хотя и наделяет его хорошими организаторскими способностями и дает ему возможность посещать уединенные места и заниматься гуманитарной деятельностью. Это дом, где Солнце делает возможными таинственные посвящения. В Деве Солнце пробуждает желание, чтобы его хвалили, хотя делает человека культурным и откровенным. В Весах, знаки депрессии, Солнце своенравно. Здесь оно вызывает у человека интерес к спиртному и таким другим порокам, как высокомерие и напыщенное поведение. Солнце в Скорпионе дает склонность к авантюрам, импульсивность, без принципов, но со значительным хирургическим мастерством и военными способностями. Солнце в Стрельце делает человека вспыльчивым, но богатым и счастливым. Козерог – несчастливый знак для Солнца. Здесь кольцо Сатурна в значительной степени сводит на нет силу планеты. Такие люди скупы и несчастливы, хотя и остроумные, расчетливые и тверды. Солнце в Водолее делает человека неуспешным. Солнце в Рыбах делает человека умиротворенным, богатым, религиозным и любимым женщинами. Эти влияния усиливаются, когда происходят транзиты Солнца. Транзиты Солнца благоприятны в 3, 6, 10 и 11 домах от лунного знака при условии, что ни одна планета, кроме Сатурна, не находится в это время в 5, 9, 4 и 12 домах, соответственно, от Солнца. Солнце неблагоприятно, когда проходит через другие дома. Здесь можно упомянуть о 3 мощных йогах в данном контексте, а именно о йогах Васи, Виси и Убхаячари. Они связаны с планетами, расположенными по одну или обе стороны от Солнца. Планета, расположенная в 12 доме от Солнца, сделает человека влиятельным и богатым, в то время как те благоприятные планеты, которые находятся во 2 доме от нее, сделают человека хорошим собеседником, свободно владеющим речью, состоятельным, смелым и чрезвычайно благотворительным. Благодеяния как во 2, так и в 12 доме от Солнца сделают человека равным королю, добрым, отзывчивым и филантропичным. Подводя итог, можно сказать, что значение Солнца огромно, и справедливо замечено, что человек, пытающийся истолковать влияние Солнца, читая книгу или священное писание, подобен муравью, пытающемуся поглотить небо. Поэтому наши усилия неизбежно будут фрагментарными. Однако читателю придется признать, что Солнце – это внутренняя сущностная природа данного индивидуума. По силе и качеству Солнца в его гороскопе можно было бы судить о стадии эволюции его души.